Добрый день, мои подписчики. Смотрите, вас становится очень много. Мне очень приятно. Спасибо вам огромное. Смотрите, еще на своем канале я прицепил на своей страничке ссылку в YouTube. Заходите туда. Я просто каждый день работаю. У меня, когда появляется свободная минуточка, я всегда подхожу к машинке и снимаю какой-то рилс. Так, ну суть не в этом. Я хочу в этом видео рассказать про сливной насос. В последнее время зачастил один и тот же комментарий. Что делать, типа, не сливает машинка, подхожу к машинке, ударяю по ней, и она начинает сливать. Ребята, 1000000% это сливная помпа. В основном это происходит через 10 лет. Она стоит вот здесь внизу, ее клинит. Бывает, да, вот так по ней стукнешь, и она это самое, начинает сливать. Лучше ее менять, ребята, потому что рано или поздно вы будете стучать, а она уже не будет сливать. Ее заклинит и все. Это 1000000% помпа. Вот кто писал мне комментарии и смски, вот это именно для вас, ребята.